Ну, тестируем глубину рота, блядь. Так, подожди, ты лучше в нижнюю глубину. Так. Все. Посмотрим, как он работает. Вот и все, нагревается. Ты там улыбаешься, Леша? Классный, да? Катька улыбается? Красивый. А уж, надеюсь, он греет хорошо. Ну, а вот я как понимаю, первая, вторая, третья передача, это то есть чем выше Чем передач. выше, тем сильнее будет греть. Ну, наверное, на ночь, Ну, допустим. однерки хватит. Он, смотри, Да. иди потрогай его, он уже. Вот внизу потрогай, да он уже кипяток, внизу потрогай. Я вот только его включил. Не, внизу. Ну, хорошо, он сейчас пойдет. Греется, горячий уже. Нажимался у меня? Сколько он? 2700 стоит? М, го- 3400. Да, горячий уже. Да? Нет, это самые это лучшие они. Типа фирмы сказали, что вот интезит, блять, индезит, электролюкс самые лучшие. У твоей мамы, по-моему, тоже электролюкс. Ну, уже 1000 лет работает он. Ну, пускай. Еще пригодятся, поверь. Когда начнется осень и не дадут отопления. Там вот тоже проблемы с этим. И так просто, в принципе, он регулируется, ничего такого здесь. Слушай, это что такое? Хуй его знает, что это за вот эти за передачи. Он и так греется, слышь, зай? Он и так греется, в принципе. Я не знаю, что такое это 1, 2. Я отключил, он все равно работает. Потому что энергосбережение до определенных минут он нагревается и отключается. И так же, Не, ну как ты думаешь, на тройке он сильнее будет греть? конечно, Однерки, да, хватит? Да? ну да. Че, отключить его пока не нужен? Нет, нет, включи. Куда? Зачем-то? Пусть нагревается, потому что дом уже остывает. Ну ладно.